Настав час прощання із альма матер з теплотою та легким сумом у голосі згадують колишніх першокурсників викладачі Харківської академії культури. Иногда, так сказать, они могли там спутать время экзаменов. Вот. Но на самом деле, безусловно, несмотря на какую-то, легкость и молодежность процесса, все-таки выпуск – это серьезное дело. И я хочу сказать, что несмотря на то, что у нас, допустим, будущие комментаторы, вот, и режиссеры спортивного телевидения, или девочки, которые занимаются на вот. Все они очень готовились и очень собрались, несмотря на разный темперамент, на разный так сказать, опыт работы, разное понимание профессии. Вот. И мне очень нравится то, что так сказать, вот дух команды присутствовал на факультете во время защиты диплома. На самом деле, понимаешь, почему учителя плачут во время линеек школьных? Потому что отчасти они осознают, что жизнь проходит. Жизнь проходит. Но отрадно то, что она проходит не зря. Эти ребята впоследствии становятся хорошими специалистами. Они творят добро, несут искусство в массы. И, безусловно, это радует. И настроение от этого хорошее. И сегодня солнце это доказывает. Не спогади погоды, та веселі пригоды, згадують выпускники факультета кино Телеместества. больше всего, наверное, мне запомнились первые курсы, которые было страшно. Мы не понимали, куда мы пришли, какая это будет профессия, в чем она заключается. То есть есть теория нет практики, и было какое-то чувство которая все-таки в нас бушевала, нас волновала, чем все закончится. Сейчас у нас вот завершился пятый курс, мы кто магистр, кто специалист, и сейчас все уже понятно, есть четкий план, четкий путь. За время пребывания, то есть это пять лет обучения в Академии культуры, это естественно у тебя много знакомых, много друзей появляется не только с Украины, а много студентов у нас из других стран мира. Как бы, и это позитивно есть, потому что ну, как бы, когда ты сидишь дома или учишься в школе, не всегда у тебя есть такая возможность. Есть у нас преподаватель Гордеев, и как-то я сидела в аудитории на партии, он проходил мимо случайно, увидел, как я сижу на партии, вы что? Это же Академия культуры. И мне так стало стыдно, просто это такой человек, перед которым все постоянно вставали, здоровались. Просто ты сидишь в коридоре, проходит преподаватель, и нужно обязательно встать поздороваться. Ну, как-то запомнилось, вот, что я такая еще недалекая, Академия культуры. Вот, а я на парте сижу. Ну, как бы много таких было странных ситуаций, смешных и веселых за 4 года на дневном и последний курс на заочном. Ну, как бы вспоминаю положительно все это. А, вот как-то это все прошло, так вроде было трудно, вроде было долго, так переживательно эти экзамены, там зачеты, но все равно прошло очень как-то все быстро, и даже с такой вот легкой грустью я сейчас об этом говорю, что. В принципе, мне не придется больше ездить в академию, как-то мне это чуть-чуть грустновато осознавать. Пролететь роки после выпуску, а проем не с погоды, лышатся на Учеба в академии это было ярким событием в жизни, потому что, пытаясь вспомнить что-то одно, не хочется понизить не уровень эмоций от других нет. событий. Каждый день это были мы, мы, приходили с утра, с раннего, мы какие-то репетиции устраивали, э, ходили в библиотеки, мы не вылазили из театров, мы посещали все кинопремьеры. Э, это была какая-то такая вот бурная жизнь, и я сейчас вспоминаю э, учебу в академии, пытаюсь понять, когда мы находили время на поспать? Ну потому что действительно мы были, вот я вспоминаю количество просиженных часов в библиотеке, количество выступлений, экзаменов, занятий. Мы мы не прогуливали занятия. Самое что удивительно, все говорят, что там прогуливают, прогуливают. Мы не прогуливали занятия. Мы посещали все занятия, мы успевали все снимать, писать. И когда мы спали, я не знаю. Ну, наверное, съемки свадьбы Малиновки на Печенежском поле. Там, конечно, был и фестиваль, и съемки кино, и люди, ну, актеры у нас играли, ну, любители просто с улицы забирали людей, переодевали их, они там плясали, там уже и постановщики были, и театралы, и помогали все. Ну, вот это вот, наверное, самое смешное. Ну, и, опять же, кинофестиваль. Там мы жили... Людьми, катори з котримиснакатори с нами учились, там режисери, репортери, операторы. оператори. Эм, ну, это весело було это одна квартира. То есть, ну це интересно. Одержаний диплом неодмінно стане в нагоді. Хай би його власники не обрав за справу життя одержану професію. А гранований часом Алмаз подій неодмінно перетвориться на діамант спогадів.